Если что, кружочек сделай, за себя не залетай. Это, почувствуешь, так сади тогда. Сразу поправку бери, он где-то. Пищит. Да. Не гони сильно так потихоньку. Гля, красавец, хорошо идет. Да, видишь, он по ветру. Ага. Пробуй посадить сразу. Тебе надо разворачиваться и по ветру, да? Да, сейчас я туда подальше. Ох, как мы подбрасываем. На людей смотри, чтобы над людьми не летай. Сушка будет легче. Легче, а блин, тоже ее, знаешь, как по ветру. Ветер помогает. Отойди от взлетки. На всякий случай. Потому что вес модели большой. Профи посадка в ветре. Индикатор надо снимать. Он сам приедет. Жаська вот это немножко прыгает у тебя. Они все прыгают.